Так, топку разобрали, да? Все, крышку сняли. Все вроде целое, да? Все целое. Все целое. Так, марка отдувала, у нас все есть тут, да? Ну все, с Божьей помощью вперед, да? Сколько там получается? 70? Ну я беру пока 70. 70. Туда и сюда 70, правильно? Да, а дальше сейчас я могу положить. 34. Где маленький уровень принеси? 4. Беремо 6, 6, 7, 7, да? 6,5 и 7. Ага. Обрисовались рамки нашего суперзола. Все вроде вписываемся. Здесь у нас ролеты, так что Сережа молодец. Профессионал. Практически архитектор. Дизайнер. Архитектор-дизайнер. Вот наш камин. Сережа все будет там. Произвели установку фундамента. Вот у нас были где стенка уже камина суперизола. Вот здесь по линии. Здесь еще у нас есть возможность опуститься. И здесь то же самое. Есть вот такая у нас зазор. Поэтому так вот будет туда приток воздуха. Здесь вытяжка. Ну и так до потолка сделаем конструкцию. Вот основа сделана. Ламинат уже вырезан. Так что уже есть форма, на которую он будет установлен. От пола до низа стекла топки будет 43 сантиметра. Вот так вот. А тут еще 40 с чем-то сантиметров. И то 90 будет. Вверх будет на уровне подоконника. Отверстие готово у нас. Дошли до шлакоблока. Или это даже не шлакоблок, да? Это какой-то кирпич белый. А там дальше, скорее всего, шлакоблок. Здесь у нас гипсокартон был еще, утеплитель. Вот. Вот, все вырезали аккуратненько, ребята. Все сделали. Вот, сейчас будет продолжать отверстие. Вот они наметили отверстие. И буду делать дальше. Молодцы. Начали уже делать отверстие. А здесь она уже вот такая стена, непонятно что там. Ну, в общем, долбим.